Всем привет! Вы смотрите продолжение прохождения дополнения The Following для игры Dying Light. Да, у нас пока что никаких еще деталей нет. Но думаю, стоит съездить на заправку. И решил я это сделать все-таки ночью. Испытание крушитель. Удерживайте R, чтобы создать испытание наваждения. Ну-ка, мне просто интересно. Объектов уничтожено 0. Ага, у них даже радиус слышимости появился теперь. Lena, can you hear me? Lena? Так. I'm fine, don't worry, but listen, your patient was right. There's this group here, and all of its members seem to be immune to the virus. Immune? How is that possible? I don't know. They're protected by some local shaman type called the Mother. Only communicates through her priests. I'll try to get in touch with them, but these people don't trust outsiders for shit. Keep trying, but be careful. Пока не мог понять, о каких объектах идет речь. Ну ладно. В следующий раз мы с вами пройдем. Главное, чтобы нас сейчас не спалили. Обнаружили. Блин. Вот как раз мимо заправки проехали. Похоже, он сейчас у нас побежит. Так. Емкость с топливом. Похоже, мы когда сядем за руль, это нам ничего не даст. А, вот как заправить. То есть, вот оно. Давайте еще посмотрим. Чем больше топ... Не-не-не, лучше... Чем больше топлива, тем лучше. О, теперь хорош. Ему надо забраться сюда. И повысить уровень доверия. Похоже, Белал, это ты. Нет. А, взять... Так, а где Белал? Похоже, ты здесь. Excuse me, you the owner here? Oh no, no, no! Hey, Nori, it's all right, buddy. Here you go. I'm Belal. That's Nori, my brother. Kyle Crane. Pleasure to. Oh, sorry. So, what can I do for you, Kyle? Well, I heard the locals might need a hand with a few things. Oh yeah, Jazeer told me you'd come. I heard all about you. Listen, I'm just trying to help the people back in the city. Hey, helping the infected? You don't have to explain that to me. I get it. My bro got bitten about 2 months ago. Wait, 2 months? And he hasn't turned? I couldn't believe it either, but hey, there he is, still in working order, unlike this wreck. Just take a look at the board over there. Jazeer ain't lying. We could use plenty of help. And man, I'm envious of your ride. It's the only working vehicle I've seen for a while. Tell you what, if you bring it back here and let me look inside from time to time, I'll give it some tuning up, make it even sweeter. Было бы неплохо. If you want to be helpful in the long run, take good care of it. I'm not exactly a mechanic. Then it's a good thing you're talking to me. Here's what you do. It'll be a long drive, but I bet my left hand it'll be worth it.
There's a Silas truck stranded on a highway. Go give it a once-over, and if you find any useful parts, bring them to me. Хорошо. Награда окраски. Ого, уже за что? Ладно. Джейд. Даже постеры. Обалдеть. Очень жаль. Ладно. Fuck. Power must be offline. Будем двигать. Желание помочь? Ну хорошо. So what do I have to do? First off, get this fuse to Ali at the plant. He can't do shit without it. Once you get the fuse to him, we'll get the power back. If he can keep from electrocuting himself, I mean. Guy thinks safety precautions are for pussies. I did see a guy trying to dig a broken light bulb out of the socket with a steel screwdriver while the power was on. Yep. Sounds like Ali. He means well anyway. So, listen, friend. Two things need to happen. One, like I said, get him this fuse. Two, we need a working insulator. Or the fuse blows as soon as he flips the switch. He says the old ones will hold, but fuck me if I believe him. В общем, пора еще дать свет. Пропал человек, тут даже такие объявления не появляются. Нехило. Прикольно так-то, слушайте. Так, ладно. Будем мы с вами проходить побочное задание. А после уже приступим к основному. Тут и так карьера. Основная проходится очень быстро. О! Оторваться от погони. Лады. Сейчас попробуем это сделать. Есть. Не, я к тебе не хочу ехать. Так, кстати, у нас же уровень поднялся. У него машинки, в смысле, уровень вождения у нас поднялся. Позволяет создать детали машины. Хорошо. О! Значит, очки вождения еще можно получить. Скользаем от погони. Так, тут много. Ладно, я, пожалуй, сойду сейчас. Все-таки нужно восстановить свет. И после приступить к выполнению основного задания. О, вышки стали уже располагаться по-другому. У них другое строение. Так. Реально, как забраться? Похоже, я не с той стороны начал забираться. Надо было. Да ё-моё. Да хорош. Я хочу просто слезть. Но не так. Забирайся. О, боже ж ты мой. Когда-нибудь настроят нормальную систему
Даже не знаю, как ее нормально писать. В общем, ладно, не буду ворчать. У меня корявые руки. Это все объясняет. Да, еще выше, еще выше. Наверное, быстрее будет забраться сюда на самый верх. Вот здесь аккуратно спуститься. Вот таким вот образом. Марля. Инвентарь у нас заполнен. Может, что-нибудь найдется. Да, нашлось. Ну и что это мне дает? Отлично. Его нужно еще выпнуть даже. А теперь нужно добежать. Я думаю, двух штук достаточно. А, это надо было подойти просто. Ладно, я лучше это сделаю. Отсюда. Ну-ка, а еще тебе пригодятся? Вполне возможно. Вышибли. О, да здесь куча мусора есть, но до нее, мне кажется, я не долечу, поэтому... Да, лучше будет спуститься таким образом. Не спорю. Корявые мои руки. Да, действительно, где же моя машина? Ну-ка. Пусто. Никакой информации. Фу, какая информация, блин. Да, никакой информации о бензине, точно. Этого достаточно было. Вперед, вперед, вперед. Так, краш-тест для зомби. Да не, похоже, задание пока не приступим, не получится. Фары, думаю, можно выключить. Ладно, пойдем через поле. А пугало зачем сбил? Кто же будет останавливать тварей? Ну, заедет сюда или нет? По хорошей проходимости машины. Нужно вполне прилично сокращать путь. Мне кажется, что я только его увеличиваю. Да, карта на этом закончилась. По крайней мере, мы ее исследовали. Пешком сюда идти точно не вариант. Нужно аккуратно спуститься. Да, я уже реально фигней страдаю. Это заняться
больше нечего. Так, эту разводичку у нас не проедешь. Просто нужно как можно быстрее выехать на дорогу. Нет, пожалуй, нам стоит вернуться. Или не стоит вернуться. Давайте-ка мы поедем обратно. Просто зря потратил время на эту нелепую езду. Ну, по крайней мере, мы выяснили то, что машина может довольно-таки неплохо проезжать по местности. Достичь предела скорости. Ой. Нет, похоже, я этого предела скорости здесь не достигну. Действительно, трасса, что ли? Ага. Место специально подготовлено для машины. Так. Поврежденные детали. Даже такие уже сделали. Вполне хорошо. А что будет с машиной, если все детали будут изношены? Вообще перестанет ехать? Это как бы будет хорошо, но в ненужный момент не поймем. Потому что нужно своевременно чинить автомобиль. Сейчас ей снова досталось. Прошу прощения, но пока что... Ой. Пока что мне нужно доехать до той точки. Похоже, больше времени будет потрачено на езду. И за счет этой езды как раз игра и растянется. Нефиг молотком размахивать. Гвозди забивать нужно не в этом месте. Ну, блин, опять это... Харкальчик. Еще одна заправка. Да, пожалуй, действительно до него доезжать очень долго. Простите, но мне нужно установить свет. Не мне, но, по крайней мере, я буду частично участвовать в этом. Так, а вот здесь, судя по всему, мы уже пойдем пешком. Ну, действительно, чего разъезжать на автомобиле постоянно.
Здесь тоже есть какие-то крупные объекты. Ты что делаешь? Идиот тут. Они реально не подходят? Офигеть. What's going on here? Well, if it isn't Kyle Crane, great to see you. And this? This is the Mother's blessing. He's one of the faceless. Great, I need to ask him something. Don't you dare disturb him. His prayers are what's protecting us, don't you understand? Okay, okay, I won't bother him, but... I do have something for you. Bilal sends his best. That bastard. So that's it? You gonna get the power running? Need anything else? Actually, yes. Since you offered, when this ancient piece of shit broke down, the main transfer switch must have thrown. It'll need resetting. Where is it? Inside the dam. And I'm pretty much done here, so... Well, the faster you get to it, the better. Mother will help us. Так, я думаю, нам стоит уже зайти внутрь плотины. Задание оказалось не таким-то и быстрым. Блин, почему я не могу запрыгнуть? Ладно, просто пойдем. Используйте главный рубильник. Как-то тут жутковато. Вот твою! Вы серьезно? Вот черт. Я просто хочу включить свет. Можно сделать так, чтобы ты свалился в яму. Ой-ой-ой-ой-ой. Опс. А ну попробуем сейчас быстро включить. Али, I'm inside. Throw the switch now. Потому что я не думаю, что мы его остановим. Так. Hello? The faceless said we have to wrap this thing up. Please, try to get it done ASAP. Теперь врубаем здесь. Hello? Крейн? По канализации. The faceless said we have to pack up and go. I couldn't finish the job. Hurry up, man. We're moving to one of the shacks in the plant. Join us once you're done there, all right? Судя по всему, нам сюда. Эти твари плавать не умеют. Поэтому это нам действительно на руку. Не надо ко мне так подходить. Я думал, можете искупаться. Вы тоже? Вы не хотите принять ванну? Хотел еще предложить у нас по процедуре, но не стоит.
Теперь мы бежим снова по этим вонючим трубам. Еще надо узнать, что с ним случилось. Похоже, его заразили. Ладно, сейчас мы это выясним. Так. Где нам можно спокойно забраться? Ага. Все-таки его спалили, ребята. Не хочу с вами долго связываться. Уж простите меня. Okay, I think you're safe now. Jesus, what happened? I don't know. He just said we gotta go now and led me here. Told me to get inside and lock the door. He's dead now. May the mother bless his soul. Let's go, Ali. You said you needed to finish something out there, right? Yeah, I was almost done. Just need to flip some switches. Well, I'll stand guard while you're doing it. You ready? Yeah. Let's go. The sooner we're done with this, the better. Ну хорошо. Теперь моя задача тебя защищать, да, как я полагаю? Не люблю это делать в данной игре, поскольку за собой тут попробую следить еще. Да здесь нужно еще от зомбаков защищать кого-то. О, судя по всему, надвигается толпа, причем не слабая. О, опс. Офигеть. Вообще быстро. Almost there. Almost gone. Да, защищать его, он нападает на меня. Давай быстрее, пожалуйста. Тут и так немало. Just about there. Да хорош говорить, делай давай. Все, вот эти двое последние должны быть. Need just a little more time. Да хорош базарить. Really, really, really close now. Ладно, хватит патронов купить. Так их немного. Отлично. So, power's back on for good? It's back on for now, but with this old rusty broken ass equipment, I make you no promises. Right, fair enough. I'll be heading out then. You coming? Nah. This place is safe now, right? I'll just hang out here. Observe for a while. Make sure it doesn't all break down the moment my back is turned. Так, хорошо.
О, сразу до гостя поднялся уровень доверия. Отлично. Так, всякий случай тоже посмотрим. Отдых. Ну да. Чувствую, проходить будем не так-то и долго. Это дополнение. Ну, в общем, на этом мы закончим данное видео. Всем спасибо за просмотр. Оставляйте свои комментарии, оценивайте видео. И будем рады, если вы подпишетесь на наш канал. Всем спасибо, всем пока.